Мои вітання усім глядачам в ефірі програма «Власний погляд». Головне завдання кожної людини в цьому житті – заповнювати порожнечу. А очими заповнювати це справа кожного особиста? Саме так вважає гостя нашої студії солістка гурту Фрістайл Ніна Кірсо. Доброго дня. Доброго дня, Боже, це я так вважаю. Ну, ми красива фраза. Десь я її підчепила. Мабуть, ну, це, це ваше інтерв'ю десь кількарічної давнини. Але от я хотів поставити перше питання: ваш гурт і вас особисто ну в народі вважають живими легендами. Невже у таких людей в житті є місце порожнечі? Ну, порождача завжди есть в любом жити, в любом месте. Но природа не терпит пустоты. Вот есть другая такая фраза. И поэтому, если у нас внутри появляется пустое место, то если мы его не заполним хорошим, оно заполнится плохим. Поэтому вот жизнь, борьба за хорошее, в Библии написано присоединяйся к добру, к хорошему. Вот почему надо присоединяться, потому что все время образуется какое-то пустое пространство. Мы живя в жизни, время проходит, и мы все время возникаем в новой реальности. А в этой новой реальности всегда есть место подвигу. Поэтому каждый из нас, в общем-то, живя, ну, должен совершать подвиг. Помните, как барон Мюнхгаузен все время совершал каждую минуту подвиги. Ну, это шутка, но, в общем, в этой шутке есть доля правды. Мы действительно должны бороться вот с теми внутренними тварными моментами, которые в каждом из нас есть. Да? Всем-то себя ограничивать должны, ну, ограничивать свою там, жадность, она ну, у каждого есть, да? какое-то раздражение. Ну, это борьба с самим собой. И мне очень нравится еще фраза Аскара Уальда, я у него прочитала это, ну, она, наверное, намного раньше, более, наверное, даже в Библии есть, что в 20 лет у человека лицо, которое дала природа, а в 40 лет лицо, которое ты себе сделал сам. И не только лицо, но и речь. И человек, который уже в возрасте, и который разговаривает они уже быстро очень прочитывают друг друга. Ну, потому что внешним видом прочитывает, и когда открывает рот, там тоже все сразу видно, Короче, чем, своей, чем человек живет, да, и насколько он нужен, насколько он интересен. А Поэтому чем? обижаться ни на кого не надо, если тебя выбрасывает жизнь. В сторону это значит, ты этой жизни не нужен. Значит, ты туда ничего не даешь. Поражающе вы вашу можете заполнять музыку. Ну, я вот с каких-то пор, когда начала читать Писание, Библию, Евангелие, я, к сожалению, меньше стала читать всякой художественной литературы, потому что я поняла, что оттуда я с художественной литературы вот столько не возьму мудрости, как с Библии. Хотя. Художественную литературу надо очень много читать в детстве, там в подростковое время, потом для того, чтобы выстроить красивую речь, красивые мысли, ну вообще, чтобы сделать свое общение с другими людьми приятным, чтобы другим людям было приятно не только то, что ты думаешь, но и слышать тебя. Мне вот педагог по вокалу мой, который, к сожалению, в этом году он ушел из этого мира, но я его очень часто вспоминаю, очень тоскую за то, что его нету. Он мне всегда говорил: "Нина" ты когда разговариваешь, как ручеек журчит. И вот это мне было приятно всегда, потому что я думаю, вот это журчание, оно и происходит в отношении, в эмоции, в духовном посыле, в энергетическом посыле. Этот рік очень важен для вас и для вашего коллектива. Он ювелирный, 25-летний. И очень интересно, такое магическое число 25, и 25 листопада будет юбилей. Я училась в 25-й школе. Видите? это число uh, встречается в вашем жизни. Расскажите про захід, который будет 25 листопада, где он будет и uh, какие концерты вы планируете? Дворец Украина, город Киев. Юбилейная программа группы «Фристайл», юбилейная программа, посвященная 25-летию группы на бис, потому что первый юбилейный концерт 25-летия у нас прошел 24 февраля этого года, и он прошел шикарный. Дворец Украина предложил нам повторить это мероприятие, потому что, наверное, было много очень довольных людей и рассчитывать на то, что мы будем интересны. Программа будет. В какой-то степени она на с точки зрения того, что фристайл будет петь, это будет повтор, но все равно мы еще восстановили некоторые песни старые, еще новые что-то покажем, костюмы там, ну, в общем-то, все равно вот прошло больше, чем полгода, конечно же, мы за это время что-то делали, кроме того, что ездили на концерты. Но еще будут немножко гости, немножко поддержка, потому что большой концерт в большом зале, ну, стыдно работать самим, я считаю, что это нужно поделиться своим успехом со своими друзьями, артистами киевскими, которых, украинскими звездами, которых у нас много. Чи це не секрет, кто будет из вам на сцене? Будет Кого Виталий побачит? Козловский, но не будет петь свои хиты. Будет Вася Бондарчук, Наташа Бучинская, будет Наташа Ковалевская, будет группа ММ ММДенс, обожаемые мною. Ну, еще много-много Пострадал, еще будущее. Петя черный будет, ну Петя черный, он как знаете на любой свадьбе, на любом дне рождения цыганский э, человек <laughs> из цыган. Вообще мне нравится много национальное, много вот этих идей, которые ну при Советском Союзе были. Ну мы оттолкнулись от Советского Союза от той формы жизни, но вот то хорошее, что там было, то что все-таки за дружбу народов, да и бульвар дружбы народов, по-моему, остался в Киеве и не, пер... не собирается переименовывать. Мне кажется, что дружба народов должна оставаться и в нашем концерте будут разные представители разных народов, как и мы сами, есть представителями тоже разных народов. Вы так сгадали про религиозные часы, а чья у вас ностальгия за теми часами, когда все починалось, а когда был период а, пику вашей популярности? вот Я не оглядываюсь э, ностальгически сильно на прошлое, потому что это жизненный опыт, он проходил тогда. Я благодарна времени, благодарна Богу за то, что у нас были такие испытания. Но я живу настоящим, я верю в то, что впереди у нас еще много прекрасного, и я еще много должна чем поделиться. А то было время, когда мы только брали. Ну, мы пока молодые росли, мы только брали. Чому, маючи таку шалену популярність в часи, ваш колектив не перебрався ні до столиці Радянського Союзу, ні до Києва? Знаєте, ось ця шалена популярність – це теж велике іспитання. Це іспитання в тому, що коли колектив, який не обізнаний в законах шоу-бізнесу, а тим більше ці закони взагалі непонятно там чого було, все змінялося вокруг дуже сильно, і здергуватися куди-то, тобто у нас все время відбували потери. Когда что-то поднимается, ну э, вот как вы говорите, шалена популярность, а денег-то много нету. А те люди, которые вдруг чувствуют на себе эту популярность и понимают, что вот этого нету, они начинают искать виноватых в окружении, где-то начинают бежать, их начинают переманивать, а законов нету которые бы ограничивали, сдерживали вот эти возможности. Поэтому можно красть, можно воровать, можно забирать у нас в принципе в авторском праве и во всех других, по-моему, до сих пор еще очень много непонятного. Хотя вот в прошлом году, в этом году немножко появились организации, ну, все-таки, я так вижу хороших людей, ну, порядочных, нацеленных на то, чтобы в этом правовом поле как-то, ну, все-таки люди, ну находили общий язык нормально и уважали вот наши э, друзья вот эти наши артисты почему они именно друзья потому что они уважают группу фристайл уважают наши права они э, ну, действуют так как друз друзья должны действовать уважая интересы друг друга поэтому мы готовы им помогать мы с любовью им помогаем потому что они помогают нам это такое взаимное ну, в жизнь, и, и мы тем самым тоже показываем пример, что можно в шоу-бизнесе дружить, работать, и я очень не хочу э, выливать э, какие-то проблемы и обвинения, и оскорбления, хотя у нас есть такие моменты в жизни, но если вы почитаете вот все интервью и всю нашу историю, то мы на этом никогда не строили пиары и никогда не, не пытались на этом выстроить успех, как некоторые артисты делают. Ну, О, какие несчастными, у меня там все, у меня там все, тут меня туда, тут сюда, а я вот теперь такой бедный, несчастный. Но это же проходит быстро. И что потом? потом остается, ну, зачем? Я комментирую. Вы просто не зважаете на. Всю... Просто мне, мне нравится чистый успех. А чистый успех это когда ты создал продукт, песню, вот она пошла, люди ее приняли сами. Ну, как немножко, конечно, нужно немножко ее поддержать, но в принципе все равно люди должны сами принять а не потом вдруг выйти из какой-то оманы и сказать, боже, как мы могли это любить. И все таки вы не ответили, почему а, вы залишилися в своем родном месте, Полтава? Чи не было Потому пропуск... что коллектив большой, как для того, чтобы всех перетянуть в большой город. Это сколько нужно денег? Это сколько нужно украсть? Но, певно, что возможность такая была. Не, нас приглашали, конечно. Ну, во-первых, я не жалею, что мы живем в Полтаве. Вообще, я вот лично жду, жду того момента, когда у нас вот эта вот разница между городом и деревней, да, вот которая все-таки сравняется. Я хочу, чтобы люди одинаково жили хорошо. И в любом селе, и в любом райцентре, чтобы у них по уровню жизни было все одинаково. Я бы хотела, чтобы мэр города Киева избранный, вот больше я бы хотела, чтобы он изначально пробаллотировался где-нибудь в каком-то селе. Поднял это село, потом в райцентре, потом в каком-то областном, а потом уже выбранный был в Киеве. Ну, я бы так хотела. У нас получается навпаки. Да, потому Но... что мне кажется, что там нету такого. Вот, вот там, в селах, там не хватает таких, ну, мощных, ну, которые способны, ну как, вот, ну, чтобы это все заработало, чтобы там тоже были такие яркие, хорошие люди. 25 років – это величезний проміжок часу. От що змінилося, якщо брати, наприклад, вашого шанувальника, вашого слухача? Він змінювався разом із вами? Ну, сейчас поклонники наши, те, которые были тогда, вы говорите, в пиковое время. У нас пиковых времен было много, и сейчас у нас пиковое время в Украине. Это бесспорно. То, что фристайл в Украине сейчас востребован, это вообще даже не обсуждается. И, и поклонники наши, они те, кто были те остаются. Если какое-то время даже они как бы немножко ну, не видели нас где-то на экранах, но от этого же они не переставали нас любить, слышать. А сейчас, когда есть возможность по интернету, все себе составляют программы. и если мы там присутствуем, да, вот, ну, радио каждый себе делает. Каждый себе, молодежь, я прихожу, там в гости, они все, все флешки, все в машинах уже каждый сам. То есть все равно как хочет, центр, хочет большие столица быть диктатором моды, быть, хочет задавать тон. А жизнь все равно как-то снизу вот так раз, она между пальцами проходит, и все выходит все равно то, что люди хотят. Поэтому мы должны нести культуру, безусловно. Мы, должны, мы не должны потакать вот низменным каким-то ну, желанием, да? ну, ну, каким-то совсем. Но мы с не должны забывать, что мы работаем для людей. Поэтому мы все равно должны оставаться на уровне. А для этого не нужно иметь очень много денег. Не нужно. Вы задали да? про молодь. А легче. как вы воспринимаете сучасную музыку и сучасные тенденции? Вот мы пользуемся, пользуемся этим. Мне нравится. Потому что у нас у всех дети. Если наши дети принимают то, что мы делаем, значит, это хорошо. Потому что, кстати, вот почему представил вот в форме нормальной? Мне так умные люди сказали когда-то. Дина, держись, молодежи. Вот такие, когда депрессивные моменты, когда не знаешь куда идти, не знаешь что делать, спроси молодежь. У нас работают с нами директора, с нами мы работаем с радиостанциями. Там очень много молодежи работает. И вообще слушать молодежь надо, смотреть, чем они живут. Это омолажит. Я очень уважаю педагогов, которые работают вот с молодежью, это, как правило, люди очень прекрасные, они молоды, выглядят, они всегда в теме. Нельзя уходить вот в тот нафталином, не надо, надо это все сбрасывать в себя, ветродуй включать. А в своей творчестве, когда вы а, э, створюете что-то новое, вы используете участием тенденции? Или все-таки дотримуетесь? Обязательно. Обязательно все суч... мастерство должно расти. Есть у нас аранжировщик, который с консерваторским образованием, ему это иногда мешает. Юрочка Славченко мешает, почему? Потому что есть каноны. А когда вот я училась вокалу, и, и, и я не, не только вот в Полтаве училась, там с педагогом у меня были разные педагоги, ну и понемножку так старалась где-то брать уроки, то они всегда говорили: вот сейчас ты учишься на уроке, а потом, когда на сцену пойдешь петь, забудь все. То есть вот это это да, это надо, это должна быть основа. Как классический балет или классический танец, должна быть основа для тела тренинг. Но когда ты идешь уже дальше работать, создавать что-то, рождай, надо уподобляться Творцу. Господь Он Творец. Самое главное это творить. Не сдирать, ну, а творить, создавать новое. Поэтому, конечно, но ну, новое, конечно, создаешь вместе с тем миром, который тебя окружает. Ситуация в Украине, она наплывая как на творчество? Чи заважает, чи, навпаки, может, надыхает на какие-то новые... Ситуация в стране только отражает, вот, в моем восприятии наших песен, то, почему это великие песни. Потому что они пишутся об одном, потом возникает ситуация, я понимаю, что эта песня про эту ситуацию. Ну, ну, так, наверное, как и все великие произведения. Ну, почему они во времени остаются свежими, там, как Чехов, например, Достоевский? Потому что и сейчас читаешь, у меня ребенок прочитал в прошлом году «Преступление и наказание». Это была первая книга, которую он прочитал целиком за неделю. Но ну, мы у него проверяли э, все, там, чтобы нам рассказал имена главных героев, что там где происходило. И ему это понравилось. И я подумала, что Достоевский – это современный автор. Что происходит на ваших концертах? Я реагує глядач? От ну, цікаво, вот за за час, когда люди уже ну на разными уже змучені різними новинами, різною ситуацією, як. Это нужно будет вам посмотреть наш юбилейный концерт. Я надеюсь, он выйдет на каналах все-таки украинских, на центральных каналах, и вот там вы посмотрите эту нашу публику. Ну, то есть это можно увидеть, потому что там, когда была съемка, там много было камер, которые по залу снимали, и это дало возможность и мне, в частности увидеть потом вот, людей, как они пели. Ну, это, прекрасные люди, это прекрасные лица. Вообще все люди хорошие. За эти 15 минут я пометил, что вы очень открытая и оптимистичная людина. Я, я, не во... очень открытая. Не дуже. То очень... я так научилась. Но все-таки есть у вас какие-то секреты, как быть такой оптимистичной и яскравой? Есть библейское выражение. Ну, потому что ну, я не могу сказать, что я его прочитала в другом месте. Будьте хитры, как змеи, Кролики, куда вы на да, кролик. Но открытый, как голуби. Потому что я долго думала над этим выражением. Просто надо знать, с кем можно быть открытым. Вот я с вами могу быть открытой. А с кем нужно быть хитрым, как змея? Именно хитрым. Ну, скользким. Вот как это? Ну подумай. Вот включи там серое вещество, подумай, как это быть хитрым, как змея, но открытым как голубь. И первое, на всякий случай, вот оно должно быть там все-таки закрыто. Не надо все отдавать, не надо все открывать. Ну, как писал Высоцкий, я не люблю, когда мне лезут в душу, особенно когда в нее плюют. Я же не, вот не лезу в вашу душу. Вы меня спрашиваете, я вам открываю свою, и вы свою открываете в ответ. Вот этот прием я использую. Вот, вот такая хитрость. Ну і ми вам дуже вдячні, що протягом цих 15 хвилин все ж таки ви були відкриті нашій студії і нашим глядачам. Да, люблю Київ і слава Україні! Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостею студії власний погляд була солістка гурту Фрістайл Ніна Кірсо. Залишайтеся із парламентським і далі.